Jest coś, co kocham najwięcej. Jesteśmy w Starych Wasyliszkach. To jest miejsce urodzenia Czesława Niemena. Bardzo chcieliśmy trafić. I oczywiście udało się. Nie. Bez przesady. Najczęściej do dziecięcych zabaw i do minionych lat. Jest taki dom daleko, za nim pola i las, a za lasem tam nad rzeką rosną kwiaty, których już nie zobaczę nigdy. Jest wiele wspomnień, których nie złamał czas, ale żadne z nich nie powraca jak to. Jest taki dom daleko, za nim pola i las, a za lasem tam nad rzeką były kwiaty, których już dawno nie ma. Dla mnie nie ma tu. Tam wśród kwiatów zostawiłem wspomnienia, których nigdy To jest dom Czesława Niemena. Nie wejdziemy, bo pan, który się zajmuje nim domem, oprowadza to w szpitalu, więc się nie da wejść, ale to nieważne. Chałupa podremontowana z lekka, tak połatana, powiedziałbym. No, zobaczymy na tablicę. Starowasyliszski Klub Muzei. Za chwilę zapalimy jakąś świecę. No i okazało się jednak, że weszliśmy do wnętrza. Это дом budował dziad Czesława Niemena, Jakub Wydrzycki. Wydrzycki. Jakub Wydrzycki budował ten dom i budował się 1917-1918 rok. I budował się dla dwóch swoich synów. Dla Antona Wydrzycka, ta połowa doma, i dla Wiktora Wydrzycka, вот эта полова дома. Это з гісторыі дома. У 58 годзе, калі сям'я паехала до Польши, то этот дом был продадзены другой сям'і. Сям'я Врубель такая жила. Яны жылі з 1958 по 80 год. Вось тут жылі. Ну, потым старэйшыя памерлі, а маладыя раз'ехаліся по гарадах і ў другія мясцовасці, то этот дом был продадзены Шушинскому торговому прадпрыемству под склеп, под магазин. И тут вот, больше за 15 годов был магазин. И вот эти краты, которые бачите на окнах, это с той поры был магазин. Да. Я myślałem, że w ogóle tego, że так ось. Ну а потом колька жихаров все менее и менее, теперь только 30 тут, то это магазин сам по себе закрылся. Ось. И пустовал, этот дом пустовал. И уже хотели его навознить. No, teraz w pokoju, w którym się urodził Czesław. Wtedy jeszcze Wydrzycki.
Да, Выджицкий, так. Сегодня вы третьи. Уже третья группа. Сегодня? Так. Да? Так. О, хорошо. За прошлый год наведало 2500 О, человек. а И супер. приезжают с усіх куточков не только Польши и Беларуси, але тут были навод с Израиля. С Германии, с Голландии, с Америки один раз. Потому что с Голландии 3 раза были тут, а с Америки 1 раз. Со Стокгольма были, с Лондона, с Парижа. Это зарубежных. А Советского Союза Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Урал, Тверь, Великий Новгород. Так, с Украины, с Донецка, с Крыма, с Байконура, где космодром вот, да. размешан, с Еревана были. Вот только с Индии еще не были, але все напереди. Ale может быть и Индия. Так, поскольку в Индии, ну, с Вильнюса так само. Так ось сбиваются некие суды. Мы потом пройдемся. Холодное, сегодня не было часу у больницы там так. Тут вот Czesław Nieman сирот учнів. І от в 4 класі він. От, в 4 класі. W którym wieku, znaczy roku wyjechał? 58 годів. 58. Ну, а тут вот сирот уже своих сябров, тут на расчисты снегу, бачите, тут это сестры Ядвига со своими подругами, сябрами. Ось тут, A tutaj też. тут так само вот Czesław, ось он, сирот. Там, где Czesław, там заўсёды прыгожыя паненкі былі, безумоўна. Вот гэта яна мне дала зрабіць копію з фотаграфіі, яна через дом жыве, Анна Вацлаўна, вот фаміліі. Вот гэта таксама Czesław любіў, займаўся фотаграфіяй і таксама маляваннем. No, тут вот, zresztą tak. w późnym wieku też to robił. так. Malował. Так, ну там таксама сярод сябровак, і тут нават на газатоўцы сена для сваёй коровы, там они держали 2 коровы. Вот. Сям'я жила в цілым не кепска, у Марыю, вот эту Клявзунік, яна ёсць тут на фотаграфіі, так само вось фотаграфія этой Марыі Клявзунік. Даволі прыгожая дзяўчынка, вот Мария Клявзунік. Ну это вот Czesław сам, это Збышек Мухляда, якраз родзіш опять знов таки тых Мухлядаў. Ось. Ну а это Марыся уже калі ў Гданьск потым переехала, ось это яна з унукамі, вот, а это со швагром со своим. Ну это вот Марыся цяперашніх часоў. Ну и хотел на ёй жениться, але бацькі не дазволялі. Про это романтичное каханне только я могу рассказывать полгодины не менее. Вот, потому что оно было цікавое, але скажу только одно, что хотел жениться, але бацькі не дазволялі. По 2 причинах. Первая причина, что он был молодый, ему только было 19 годов, 19 лет. А другая причина, что они собрались выехать до Польши. И они чекали только, чтобы он закончил школу и потом была возможность выехать до Польши. Але Czesław все равно зробив по-своему, как заўсёды. Вот, потому что его характер был такой бунтарский. Вот завтра выезжать до Польши, а сегодня вечером, 23 мая 1958 года, и он берет секретаря сельского совета, секретаря гмины, везе додому до Марыси, и там они взяли громадянский шлюпер, замальдовались, как у нас тут бесточковые говорят. Все, на завтра приехал в самоход грузить речи, а Чесика нема, Чесик остался в Марыси. Потом вернулся, уже приехал додому, допомог грузить речи. Ну, и тут собрались все мешканцы, все одновязковцы, все его сябры, заполонили всю эту улицу, потому что семья была вельми поважана, вельми цікавая, интеллигентная. Сам Czesław, як ёсць у нас таки вырос, первый парень на деревне, завсёды з ім было весело, цікаво. Вось, паколькі ён і спяваў, і граў, і, бачыце, і фотаграфуваў, і маляваў. Pierwszy kawaler we wsi, no Вельми tak. таленавіты Czesław to też. чоловік. Pan przewodnik, organizator tego muzeum i wielbiciel Niemena. И погрузили речи, машина отъехала, самоход поехал. Але Czesław на перший на мотоцикле. Потому что
rzeczy wieźli, te все вот skarb ich wieźli na ciągnik, a potem ciągnikiem через Брест на Польшу. Ну и вот это поступило уже Тадеуш Склинский, автор вот дискографии, и он снял копии этих вот поштовок, так само передал, вот, привез сюда до музея. Ну, Марися осталась, 3 дні і 3 ночі проплакала, тим не менше вона зосталася тут. Тому що, коли виїхати до Польщі, в ті часи, це вельми велика бюрократична процедура була. Так. Тільки через год. І вона поступає в Гданську медичну школу, а Чеслав поступає в Гданську музичну школу. В Гданську він поступає з великими тяжкостями, тому що туди брали дітей 14-16 лет. А ему было уже 21 год ішов. Тим не менш, дякуючи професору. Ну, ось ці боти, от що шив, от це жіночі боти, бачите, древляні цвіки ще тих часів, але як нові були, так доволі пригожі ще сьогодні там навіть були. I to Anton robił, tak? Te Так, buty? это Антон Вичицкий робив там. І ось це от мужчинські, вот так само с дровляными цвіками, подошва такая, Tutaj co się щеблет. wylegiwał się. Такие вот щеблет вот от российского строя, российский строй гармошка, а тут наоборот вот как были промые так. A tutaj się wylegiwał, tak? Так вот. На кожушку этим Так. коли малий спав. Ну а так вот вага, там печка і все таке, як було в ті часи. Dzięki, wspaniale pan opowiada. Tak, dziękujemy panie. Артистом выступал в знакомитой парижской Олимпии. Да его никто не выступал. Есть такие концертные залы. Z jego rodziny, jak był jeszcze artysta podobny do niego, a mała wioska. A mała wioska, Wielki Kościół, tak. Jesteśmy na cmentarzu w Starych Wasyliszkach. Chcę popatrzeć, czy znajdzie się tu grupa, bo ponoć tu są też pochowani krewni Krzyżka. Przewodnik, że na tym cmentarzu znajdziemy te groby. No, do roboty. No da. Mnóstwo. Tutaj stara część, więc same prawie polskie groby. Tak wyglądają te najstarsze groby, też powalone. Tu właściwie szanse znalezienia w tym buszu przy takiej małej ilości czasu, jaką mamy, to są zerowe. No. Przypadek musiałby zrządzić znalezienie w tym buszu.